Добраться до самого края света не так уж и сложно. Из Мурманска до Териберки можно доехать на автомобиле за 2-3 часа. По пути вы увидите Кольский ветропарк, состоящий из 57 турбин. По приезду в Териберку первым делом изучите село. Песчаный пляж, кладбище кораблей, выброшенное на берег судно, арт-объекты, заброшенная школа – все это в пешей доступности. Также можно выйти в Северный Ледовитый океан, посмотреть на китов. В нескольких километрах от села находится Батарейский водопад, оттуда открываются лучшие виды на побережье. Не забудьте зайти и на каменный пляж Яйца Дракона. Териберка – популярное туристическое направление, так что будьте готовы к большому количеству людей в самых известных локациях.